Выступления акробатов, эквилибристов и клоунов, праздник Ивана Купала и танцы у костра. В Днестровских Зорях завершается первая смена. За 2 недели там отдохнули 530 детей. С подробностями Ксения Фокша. Мы находимся в Миринештах, в лагере Днестровские Зори. Здесь первая смена подходит к концу. С утра ребятам вручили грамоты, после все по распорядку. Бассейн, тихий час, обед. Прямо сейчас к отдыхающим приехал государственный цирк. На сцене эквилибристы, акробаты, гимнасты, клоуны и не только. Нам здесь очень действительно нравится. Мы приезжаем сюда практически каждый год с восторгами. Зритель нас очень хорошо принимает, и нас это очень нашему сердцу радует. Укороченное, специально, чтобы детей сильно не нагружать. На часах 19:00 по расписанию у детей ужин, после кружки, танцы, волейбол, баскетбол, туризм и другие. Здесь очень прикольные мероприятия всякие, хорошие вожатые. Я участвовала в кружках, в тату-мане, игровые настолки, рисование. Мне все очень-очень понравилось. Очень много воспоминаний. Я отдыхала первый раз здесь, и я обязательно вернусь сюда. Традиционно первую смену в лагере завершает праздник Ивана Купала. В течение дня все отряды к нему готовились. Плели венки из полевых цветов и ивы. После всем отрядам соберутся на берегу Днестра, загадают желание и пустят венок на воду. Формирую такой небольшой круг. И потом сплетаю вторую ветку в этот круг, и получается небольшая основа, на которую я наматываю еще больше веточек и иногда добавляю ромашки. Мне очень понравились дискотеки, то, что мы делали костюмы из подручных средств. У нас очень классные ребята, и можно очень быстро влиться в коллектив. Завершили день у костра с песнями и танцами, а еще отдыхающим вручили вот такие значки на память. Была и дискотека. Уезжают дети в пятницу. А вторая смена в лагере стартует уже 30 июня. Ксения Фокша, Александр Кольцов, Первый Приднестровский.